Всем привет, дорогие друзья, с вами Криперка. Сегодня мы будем делать механический камин. Итак, для этого нам надо будет любой блок, ну, в моем случае это кирпич, потом адский камень, красная пыль, липкий поршень, раздатчик и огневой шар и рычаг. Строим вот такой небольшой, точнее даже арку такой небольшой. Вот, красиво смотреться. Копаем 4 блока вниз. Раз, два, три. Пока даже вот проверим. Раз. Да, 3 блока вниз копайте. 3 блока. Теперь тут 2 блока. Тут 1. Вот так вот. Вот. Проводим пару слоев. Ставим здесь блоки. И сюда выводим рычаг. Теперь сюда мы ставим блок. Так, сейчас блок. Вот, допустим, вот сюда, да? Вот сюда блок мы ставим. И изнутри ставим раздатчик. Блок этот ломаем. И закрываем это все вот так, чтобы было красиво. Сюда ложим огненный шар. Это потом можно будет закрыть. Тогда у нас загорается камин. Для красоты еще можно сделать будет из железных прутиков заборчик. Так. Красиво бы смотреться. Раз, он потух. 2, он загорелся. Вот, в принципе, и все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока.